101 факт об Украине. Вы будете удивлены, ведь Украина географически центральная точка Европы и самая большая страна в этой части света, хоть и занимает лишь 44% территории мира. Ее площадь составляет 576 640 квадратных километров, на которые приходится 41 миллион жителей, и которые граничат с 7 странами: Польша, Словакия, Венгрия, Румыния, Молдова, Россия и Беларусь. В 90-м же году население страны составляло 52 миллиона человек, 78% людей коренные украинцы, а 77% по сей день никогда не были за границей, но владеют самым распространенным в Восточной Европе языком. Сам же украинский язык на международном уровне признан вторым по мелодичности в мире после итальянского и третьим после французского и персидского по красоте лексики, то есть словарного состава. И вопреки распространенному мнению, самым близким к украинскому языку является белорусский, далее идут польский, словацкий и уже потом русский. Кахаю кожного, хто бачить гэтае відео, и жадаю, каб усё на свете наладилося. Первое же сохранившееся написание украинского слова датируется аж 448 годом нашей эры, когда византийский историк написал слово мед и страва, что означает еда. Сделано это было после разрушения Римской империи гунским вождем Аттилой, который остановился на перевал в Украине. Вышло так потому, что восточнославянские языки по сути произошли от древнего украинского, ведь Русь как государство зародилась именно в Киеве. Поэтому в Украине находится самый древний памятник Руси — Софийский собор 1037 года, в котором захоронены спасители Руси от печенегов и половцев — Ярослав Мудрый и Владимир Мономах. Там же находится и самый древний монастырь Руси — Киево-Печерская лавра, а в ней по легендам похоронен тот самый Илья Муромец. Сами же лавры представляют собой самые крупные мужские монастыри в мире, всего их 6, 3 из которых в Украине. Потому в киевские храмы и монастыри регулярно съезжаются паломники всей Европе ради своей веры, которую именно украинцы принесли традицию расписывать пасхальные яйца. И именно через Украину, кстати, проходил самый длинный исторический путь в мире из варяг в греки. Через него в те времена проходили все отношения между Восточной Европой, Скандинавией и Дальним Востоком. Но не только духовно выделяется страна, здесь находятся самые большие в мире одесские катакомбы с лабиринтами длиной в 2500 километров, самая крупная гипсовая пещера в мире с названием Оптимистическая и протяженностью в 216 километров, что уступает лишь почти 700-километровой Мамонтовой пещере в США. Сами же украинцы создали самый большой бокал шампанского объемом в 56 литров, а также самый большой в мире музыкальный инструмент — 4-метровый рок-трембит, звук которого слышен за десятки километров. А вот Львов, культурная столица Украины, дала миру больше, чем любой другой город. Именно оттуда, например, вышло понятие «мазохист» из истории художника Леопольда фон Захер-Мазаха. Сами догадаетесь почему? Или объяснить? Здесь же есть музей шоколада и музей сала, в котором хранится сердце сала, самое большое сало в мире. Вместе с этим Львов лидирует по количеству кафе на душу населения, заведение там около 1500, и сейчас именно у львовских IT-специалистов Голливуд заказывает эффекты для фильмов Гарри Поттер, Халки и Спайдермен тому пример. Далее украинская земля, 25% всего мирового чернозема содержит в себе именно Украина, которой во время Второй мировой войны немцы вывозили поездами. Это обеспечивает государству лидерство по экспорту мирового зерна, подсолнечного масла и 4-е место в мире по производству меда. Ведь первый в мире улей как раз был изобретен украинцем Петром Прокоповичем в 1814 году. И это не единственное изобретение украинцев. В 1931 киевским конструктором Игорем Сикорским был собран первый в мире полноценный вертолет ВС-300. Сейчас он хранится в музее США. Также украинскими конструкторами был выпущен самый большой в истории самолет АН-225 «Мрия», который разрушили в марте 2022 года. В тех же 1930-х годах уроженец Житомира Сергей Королев создал первые жидкостные ракеты дальнего действия. В 1957 он же запускает на околоземную орбиту первый в истории спутник, а в 1961 году реализовал первый в мире полет человека в космос Юрия Гагарина. Харьковчанин Владимир Никитин в 1966 году создал самую быструю машину в СССР, которая гнала 320 км в час. Аспирант Киевского университета создал первый в мире компакт-диск, который сначала предназначался для суперкомпьютеров. Также страна выделилась и в медицине. Они создали жидкий струйный скальпель, что не повреждает сосуды при оперировании, и этот аппарат по сей день не имеет аналогов. К этому они создали и технологию сварки живых тканей, также используемую до сих пор. Ученый из Закарпатья изобрел глюкометр в виде наручных часов, а Вячеслав
Евминов ради своего же лечения сконструировал профилактор позвоночника, который распространен сейчас по всему миру, как и бескровный анализ крови. Ну а возвращаясь к более старым изобретениям, стоит выделить угольный комбайн, получивший популярность в СССР. Введение в использование харьковских почтовых индексов, использующихся повсеместно. Еще более впечатляющим здесь оказывается ученый Иван Пулюй, по разным легендам первым изучившим рентгеновские лучи и давший им их медицинскому применению более полное объяснение, чем сам рентген. Таких людей помимо изобретателей огромное множество. Николай Гоголь, одна из ключевых фигур русской литературы, родился и прожил 19 лет в Полтаве. Ахматова, одна из главных лиц поэзии 20 века, родилась в Одессе. Даже тот самый Малевич, знаменитый своим черным квадратом, о котором у нас даже был шортс-ролик, родился именно там, как и автор множества книг и шутки про гиганта мысли и отца русской демократии Илья Ильф, тоже родом оттуда. Далее, тот же Михаил Булгаков, автор «Мастера и Маргариты», родился и провел большую часть жизни в Киеве, в котором также родилась известная по «Пятому элементу» и «Обителю зла» актриса Мила Йовович. Ну и самым, пожалуй, весомым человеком Украины является Тарас Шевченко, основоположник современного литературного украинского языка, широко уважаемый в свое время во всей Российской и Австрийской империи за свои труды на двух языках, помимо этого писавший признанные художниками картины. Несмотря на это, на 10 лет своей жизни он был изгнан на территорию Казахстана, которому посвятил около 350 картин, несколько повестей и десятки стихотворений, из общего числа в 237 штук. Сейчас ему посвящено 1384 памятников по всему миру, 1256 из которых на родине, а остальные разбросаны по России, Польше, Молдавии, Канаде и многим другим странам. В его честь же украинский народ однажды ставил рекорды по групповому непрерывному чтению — 19 суток, но в 1710 году в Украине была написана первая конституция в мире. Кроме этого, она считается первой демократической, ведь шло время империализма. Украина часто занимает лидирующие позиции в разных рейтингах. Первое место по добыче угля, по использованию металла на человека, третье по доле пахотных земель с 9-м местом по территории в общем, 11-е по количеству иммигрантов, то есть приезжих жителей из других стран. Их здесь более 5 миллионов, на которых приходится 6,6 миллионов эмигрантов. Это 5-е место в мире. Отсюда мы переходим к негативным аспектам. 138-е место по качеству дорог, о которых наслышаны многие. 123-е по уровню коррупции, что, кстати, осознают почти все, ведь страна занимает 1-е место в мире по восприятию коррупции. 7-е по уровню компьютерного пиратства, 1-е в Европе и 48-е место в мире по распространенности ВИЧ среди взрослого населения. 1-е место по уровню детского алкоголизма и тоже 1-е место по производству кокса на душу населения. Да. И главное, 132-е место в мире по уровню счастья населения. Возвращаясь к рекордам, 84-километровый троллейбусный маршрут, самый длинный маршрут в мире, был построен в Украинской ССР. В Запорожье же находится самая крупная атомная электростанция в Европе. Она признана и 4-й по мощности в мире, одной из самых безопасных и самой производительной в мире. А в Киеве построено самое глубокое метро в мире, Арсенальное, глубиной в 105 метров. И в том же Киеве находится самая короткая главная улица в мире, Крещатик, длиной всего в 1,2 километра. Там находится и 3-й по посещаемости Макдональдс в мире, да и сам город в 11 веке был крупнейшим городом в Европе, в 50 раз больше Лондона и в 10 раз больше Парижа. В этом же 11 веке, кстати, и появилась гривна как национальная валюта, которая ранее считалась весовой единицей. Сами же купюры гривен все без исключения делаются исключительно из хлопка и льна и дважды признавали самыми красивыми в мире. А партии 1992 и 1994 года печатались в Великобритании и Канаде, в то время, когда монеты чеканились в Италии. Их число в обороте составляло 12,5 миллионов штук, что равно 51,5 миллиону долларов. И самый дорогой в мире 101 факт смотрите в нашем ТГ по ссылочке в комментариях, там крутые новости и интересные факты, так что обязательно переходите и закончите эту картину 101 факта. Либо в описании, либо в комментариях. Того дня. Всем пока!